Всем привет! Электро, так сказать, ремонт у нас одной фазы не мае. Сейчас будем дивиться, в чем причина. Разобрал я счетчик, и у нас такая залу. Хрень, короче. Капзда счетчику. Счетчик трехфазной фазы нема. Ну, вроде бы нема, а там хрень поплавилось. Надо только веклещи. только и клещи обязательно. И могло бы коротнуть. Так, ремонтируем. Ну, что-то будем делать. Короче, замена, заменить счетчик нема чем короче. И придется все напрямую подключать. Сейчас выключу центральный автомат на 100 ампер, тут 50 стоит. Ладно, поехали. Так, на я выключу 380 вольт 220. Вот такая у нас финя, вот такой у нас счетчик. Эп, хай. Вот такая он. Пока без лечильника будем. Так, я садинный в ноль нейтраль. Так, 16 сечение провода. Десятка, двадцать пятка. Можно наизолировать, изолировать. Можно что садить. И переключено прямо у без счетчика. И счетчик ось. Вот. Еще раз покажу. Ладно, сейчас включаем, проверяем. Так, только виклещи сейчас проверяем нагрузочку. 7 Ну короче, с половиной. 63 и 8 ну какая-то фаза по-любому больше нагрузка на фазу больше ладно всем пока до следующего видео вот такая у нас проблемка была короче такой краткий ремонтик и такая бывает всем пока